Добрый день, уважаемые зрители мои, всем привет еще раз, друзья. Сегодня 1 мая, да, я уже выходила в эфир, ездили мы на Восточный рынок, а сейчас я на Театральной площади. И смотрю, тут столько людей. Ну, правильно, нет, непонятно, праздник гуляет, но я думала, все разъехались по маевкам, никого не будет. Увозят последний домик с Театральной площади, все, прощай, Новый год. Ну да, это ставили перед Новым годом. Там, смотрю, будку полицейскую. А, ее не только красят, ее модернизируют. Но мы сейчас пойдем по Горького. Ух ты, наверное, на квадроциклах тоже здесь станут и будут стоять, как вот по пляжу ездят. Недавно мелькало видео с в городском блоге, уже по пляжам полицейские на квадроциклах разъезжают. Очень много людей. И собачек тоже вышло, смотрю, с собачками красивыми тут такими. Открылась арт-ярмарка сегодня. Да, выставили много палаток давно, вы знаете, в таком количестве не было их. А их вообще убирали на какое-то время. Ух ты, людей сколько. Никаких мероприятий на Театральной площади не было, к сожалению. Вот снова непредсказуемый предсказатель. Что-то пытается непредсказуемо предсказать. Я уже вам говорила, по-моему, 50 рублей стоит. И достаешь бумажечку с пожеланиями. Ну, там что-то хорошее. Говорят, квартиры предсказывают, помимо вечной любви и всего прочего. Друзья, я так в общем сейчас покажу вам, а в следующий раз остановлюсь и уже покажу поближе все. Ну, вышли с дочерью погулять, думаю, если я буду около прилавка каждого долго стоять, она этого не оценит. Ух ты, сколько людей! Ну, тут на самом деле много всего. Приходите на Горького, напоминаю, от Театральной площади до Летней эстрады. Ларьки. Вот это не ларьки, а такие вот лоточки небольшие. Все, что хочешь. Есть все ручной работы. Арт-авеню называется. Да, людей много. И игрушки, и сувениры, ну такие, я имею в виду, более кухонные, то есть принадлежности, и мыло, и свечки, и часы, и магниты. Тут есть все вообще, мне кажется. Хорошая была идея сделать такую, ух ты, прикольно как. И людей сразу, видите, много вокруг собралось. И ремни кожаные тоже, и кошельки. В общем, выбирай не хочу. Мастер-класс какой-то. Ух ты, людей сколько. Так, подождите, мне надо под ноги еще смотреть. Библиоплощадка. Ну, приходите тоже. Тут какой-то клуб по интересам, видимо. Домики. А это вот деревянные какие-то фигурки. О, смотрите, какие красивые подносы, доски, все, что хотите, все тут есть. Кружки. Приходите, друзья. Я думаю, что она теперь будет работать до осени. В общем, все тут есть. И сегодня до вечера концерт на ракушке. Тоже приходите слушать. А мы побежали дальше. Ой, около фонтанов много людей. Ну да, друзья, вышли все. Ух ты, а что происходит там около шляпы? Высыпали все гулять. Собачки тоже гуляют на руку. Формула заработала. Формула-1 заработала. Так, у меня будильник звенит. А почему? Интересно. Ну вот еще с края на море заглянем. И все, и пойдем мы по своим делам. Друзья, обещала дочке в Табрис сводить. Она еще там не была.
Кстати, продолжали еще пару дней выкладывать в городских блогах видео с Табриса, как люди туда заходили в момент открытия. Реально была давка, можно было такой контент сделать. Очереди стоят на карусели. Формула-1 заработала сразу на нее очереди. Какие еще карусели работают, интересно? Кстати, пока на белой шляпе не пристают фотографы. Так и все карусели, наверное, уже работают. Ну, открытие же сезона. Тир работает, приходите пострелять. Ух, сколько там людей. Что это там за собачка такая на газоне необычная? Это чья-то. Какой-то шарпейчик, что ли. Да, карусели смотрю. Ух ты! А тут что? Дорожки прокладывают какие-то. Автодром поставили. Последний раз я снимала. Только каркас начинали собирать. Не очень было понятно, что это. На месте снесенных столов, посмотрите, сколько освободилось места. И, по-моему, прокладывают дорожки. Может быть, там уже пройти можно в сторону моря. Представляете, как классно было бы. Вообще здесь сейчас столько места стало. Ну, тоже, конечно, есть недовольные, все в плитке, но, с другой стороны, вспомните, как тут все было залеплено. Вообще такими, не хочется говорить слово дикими, но ужасными, какими-то шалманами разномастными, старыми, устаревшими. Да, тут можно пройти теперь. Ну, я надеюсь, они оставят эту дорожку. Друзья, парк гудит. Опа. А может и не оставят, не знаю, но пока можно пройти. Все, от квазара не осталось вообще никакого следа. Помните, я вам показывала, как я удивилась, помню, когда его увидела, когда начали сносить вокруг него все эти постройки, и открылся квазар. Напоминаю, это, кто не видел те видео, вот это 2-3 месяца назад, наверное, было, может быть, даже больше. Это дискотека, конец 90-х, это же, может быть, даже начало 90-х, начало 2000-х. Работала здесь, очень популярная была дискотека, как у местных, ну, так и у туристов летом. Зажигали, в общем, здесь. А потом его застроили, и все про него забыли. А потом эти постройки снесли, я его увидела, и у меня, честно говоря, я дар речи потеряла просто. Я узнала в первую очередь, это, как называется, где диджей сидит. Место. Я снова забыла слово. Ну вот с краешку по морю пройдемся. Вот такая у нас коротенькая прогулочка будет, раз я в море сегодня не показала. Рынок был. И на море традиционно очереди выстроились смотреть на лебедей. Кстати, песка сейчас тут очень много, он мягкий, он высох. И это хорошо. Водичка все еще чистая, и это тоже здорово. Уже, кстати, отчитались в телеграм-канале мэрии об открытии сезона. Стартовал, написали они, сезон 2022. Мне кто-то в Инстаграм, девушка написала, что не путайте людей. Открытие сезона будет 14-го. Нет, открытие сезона именно сегодня, а 14-го начнется фестиваль. Смотрите, очередь какая стоит. Много людей на пляже.
Кстати, здесь теплее. Или просто сейчас воздух прогрелся, утром было. Это лежат местные пёсели. Но, еще раз скажу, они стерилизованные, поэтому никаких драк, никаких собачьих свадеб. Это хорошо. Никому не мешают. Так, что написала мэрия, я вам сейчас еще расскажу. И, друзья, на этом завершим нашу сегодняшнюю праздничную прогулку. Так, что же они нам написали? Стартовал что-то просто. В крае стартовал летний туристический сезон. Одна из основных задач сейчас организовать комфортный и безопасный отдых для наших гостей и жителей региона. Несмотря на режим ограничения полетов на юге страны, отрасль работает в полную силу. Майские праздники – первый период пиковой нагрузки для курортной инфраструктуры. Только за 10 праздничных дней ожидаем около 600 тысяч отдыхающих. А за весь летний сезон планируем принять порядка 17 миллионов человек. Это, в общем, про край. Отдых можно найти на любой вкус и кошелек. От 5-звездочных гостиниц на побережье до термальных источников, пешеходных маршрутов и агротуризма. Вот так. Там еще много чего написано. В принципе, я уже вам все озвучивала. Все, друзья. Всем спасибо за внимание. Подписывайтесь на мой канал, кто любит со мной гулять. Еще раз всех с праздником. Передаю всем привет первомайский из Анапы. Ставьте лайки, пишите комментарии и до новых встреч!